Лучшие апартаменты для семейного отдыха на берегу Черного моря. Апартаменты Альба находятся в Алуште, в 5 минутах ходьбы от набережной. Сервис тут продуман до мелочей. В номерах есть все, начиная от шапочек для душа, заканчивая посудомоечной машиной. В каждом номере современный стильный дизайн. Тут складывается ощущение, что ты дома. На территории отеля есть свой бассейн, где можно освежиться в жаркую погоду, если не хочется идти на пляж. И, конечно же, подкупает вид из окон. Окна всех номеров выходят на море, откуда можно увидеть невероятные рассветы, если встать в 5 утра. Бытует такой стереотип, что сервиса в Крыму нет. Вы просто не были в апартаментах Альба, потому что тут он на самом высшем уровне.